нож. Давай. Коля, поговори с ним. Кеша. Давай-ка пишу на ежика. Сюда, я впереди тебя. Ты смотри сюда, давай. Я тут сидел. Говори, когда не надо говорить. Кешка. Я женщина. Проснулась. Проснулась полностью. Открыла глаза полностью. Она вот так открыла глаза полностью. Она уже проснулась. Варвару, посмотри, Варвару. Она проснулась. Она проснулась. Кека проснулась, маленькую, забыла маленькую Гекочку, малышечка, малышка. Посмотри на твою малышку. Смотрите на свою малышку, что она делает. Блин, достал. Вы что делаете?